Садка, такой передвижной. Здесь круглосуточно организованная работа. И население со всех ближайших территорий, не обязательно наши закрепленные, сюда приходят, их знают. И вот с 9 числа это практически каждый день 150-200 человек здесь побывали. Владимир Евланов, глава штаба города Краснодара, демонстрирует представителям СМИ отменную организацию временного штаба по оказанию помощи пострадавшим в домоднении. В рамках пресс-тура в этот день были осмотрены несколько важных объектов. Штабы это только начало пути протяженностью в день. Сейчас проводится работа по обследованию домов, по подготовительным работам. На сегодняшний день 18 домов уже имеют подрядчиков, которые приступили к подготовительным работам. В ближайшие дни будет заключен, будут заключены договоры между подрядчиками и заказчиками, владельцев домов, на проведение работ по подписанной смете. Эта смета составляется, исходя из того, что определенную часть работ берет на себя подрядчик, определенную часть работ по желанию жителей домов берут на себя. Полевая кухня, целый штат специалистов различных профилей, медицинский персонал, оказание гуманитарной помощи. За время работы штаба не поступило ни одной жалобы на качество услуг. Довольно крымчане и северскими помощниками. Как они там помучились таскать эту грязь вот такой слой? Спасибо им. А фамилия не спросила две женщины и три мужчины. Они мне потом солдатики дальше выгребали. они целый день А вы знаете, Северский район сколько продуктов нам привез? На соседней улице работы продолжаются. В доме Виктории Захарьян волонтеры срывают пол. Где-то еще необходимо привести в порядок огород. Однако основной объем работ заверили нас в штабе уже выполнен. Полностью всем жителям оказана гуманитарная помощь полностью составлены списки людей, которые нуждаются значит, в капитальном ремонте. Дома, которые под снос, значит, мы составили тоже списки. И сейчас решается вопрос, куда, значит, по желанию жителей, людей, куда их вести. Значит, можно значит, отвезти в Анапу, в Краснодар, Новороссийск. И сейчас вот буквально в обед уже подъедут автобусы и людей будем развозить по этим городам. Следующий пункт назначения – совершенно безрадостный объект. Это Крымское патологоанатомическое отделение. В свете последних событий и информационных разночтений он представлял для прессы определенный интерес. Эксперты без сна, без отдыха работали, чтобы родственникам вовремя забрать тела и захоронить. Задержки от судебно-медицинской экспертизы не было. Путаница в неофициальных данных породила множество слухов и бесконечное число вопросов. Сотрудники морга были готовы ответить на любой из них, дабы развеять все мифы. Вместимость его по всем техническим данным рассчитана на 25 трупов. Трупов поступило 153. Естественно, такое количество тел мы принять одномоментно не могли. Поэтому был решен вопрос заказать машины, где бы могли тела сохраняться для дальнейшего исследования их судебно-медицинскими экспертами. Были вызваны бригады с нескольких районов. Одномоментно работало 8 бригад экспертов. И все тела, которые вот эти 153 э, трупа были, поступали таким образом. Они сначала маркировались, на каждом э, э, вешалась бирочка. Бирочка, э, которая... Э, э, регистрационный журнал ведется с 1 января. Поэтому немножко э, началась дезинформация у населения. Когда начали вешать бирочки 300, 400, номер там 500, появилась информация, что такое количество тел поступило. Но э, тела поступали в наш морг с 288, с цифры с 288 и 153 человека вот плюс непрерывно фиксировались, даже те, которые потом уезжали в Славянск, Новороссийск и в Абинск. Все они сначала были зарегистрированы в Крымске, пошли в общую сумму 153, а потом отвозились там для исследования для дальнейшего. Также не обошли вниманием и вопрос о страшных цифрах погибших. В качестве веского аргумента в официальным данным журналистам предоставили тот самый журнал, где фиксировался каждый случай поступления в морг. Это журнал уже выдачи э, свидетельства смерти и трупов, а журнал приема трупов. У нас вообще другой номер. Вот что смутило всех – 543, потому что сюда принимаются не только криминальные тела в морг-то, но и те, которые умерли в стационаре, дома, бабушки, дедушки. Мы их всех вписываем сюда. Но поверьте, никто бы не согласился из родственников, из жертвы наводнения сделать скоропостижника, чтобы потерять 2 миллиона. Не нашлось бы такого человека, поверьте мне на слово. Наоборот бы, скорее бы, из скоропостижника постарались бы сделать жертву наводнения, чтобы получить 2 миллиона. Поэтому те вот тысячи несметные, которые говорят, что в Крымске было, Просто это нереально. Первый замминистра культуры края рассказал о работе штаба по организации похорон, развернутого на территории морга 8 июля, где родственникам погибших представляли все необходимые погребальные принадлежности. На кладбище был тоже человек с нашего штаба, который их там встречал. Также хочу сказать, что здесь на территории морга работало три священника, и можно было отпеть сразу здесь. И на территории кладбища работало четыре священника, там тоже можно было произвести значит, отпевание. Там встречал тоже наш человек, Значит, там происходило захоронение. И также еще мы предлагали в кафе Магеллан, все желающие могли помянуть своих родственников. Все это было для всех совершенно бесплатно. До сих пор остается в разряде первичных проблем подготовка учебных заведений. Журналистам было предложено отправиться в детские сады и школы, в которых производятся ремонтные работы. Убедиться в эффективности оказания юридической помощи и посетить еще несколько штабов. Этот милый мужчина на первый взгляд кажется совершенно обычным старичком. Но обольщаться не стоит. За его плечами миллионы километров пройденных дорог, десятки стран, сотни прекрасных незабываемых встреч. Путешествие – вот его страсть. Здравствуйте, молодец. Здравствуйте. В свои 60 лет Анджей Сахацкий совершает уже восьмое по счету кругосветное путешествие. Находясь в городе Ухта, он узнал о ЧС в нашем городе и сразу же отправился сюда, считая своим долгом помочь людям, находящимся в трудной ситуации. И я приехал здесь, но как я увидел, то я, я, я дам рубашки все для этих людей, потому что то есть, э, э, но не могу э, понять все, что вода может сделать в два 3 часа. Анджей принципиально считает себя путешественником, а не туристом. Поэтому его пути пролегают не через федеральные трассы, а через дороги деревень и поселков. В дорогу он всегда берет с собой гуманитарный груз, чтобы помогать людям. I ja jechał z wieszami, z, z, z odzieżą. Ja miał torby, 15 toreb z odzieżą, i ja chciałem na mojej puty dać biednym Siemianom. Jak ja uwiedział w telewizji z dzieje, to ja przywiózł wszystkie torby, które ja miał i dał w Krymsku, ponieważ to. я чувствую э, лучше. Если вы увидите автомобиль Анджея Сахацкого, то будьте уверены, в памяти он останется надолго. Вся машина в наклейках и у каждой своя история. Есть на моей машине осьмерка. Это моя, мое, вот мое путешествие вокруг мира. Сейчас, а третий, здесь четвер, четвертый континент. Потому что на а если есть маленькая тройка здесь, то есть э, э, третья машина. С выходом на пенсию у Анджея появилось больше времени путешествовать. Он подрабатывает журналистикой и публицистикой. Тема его работ о том, чему он посвятил 35 лет своей жизни – о путешествиях. Всех моих друзья из России, друзья, подружки, знакомые, все-все-все были для меня хорошие. Потому что э, E, Zaraz jutro ja będę w drugiej stronie, w Ukrainie. Do, do w wszystkim.